Лихорадка Эбола от кашля бежит, она сильно напугана, часто дрожит. Ее кашель уложит быстрее, чем вакцины. Не спасет лихорадку и вся медицина. Лихорадка Эбола боится его. Этот кашель опасней и льва самого. Он повсюду кусает, рвет когтями в клочья. Лихорадка Эбола заплакала ночью. Он повсюду кусает, рвет когтями в клочья. Лихорадка Эбола заплакала ночью.